Два маленьких котенка поссорились в углу. Сердитая хозяйка взяла свою метлу и вымела из кухни дерущихся котят, не справившись при этом, кто прав, кто виноват. А дело было ночью, зимою в январе. Два маленьких котенка озябли на дворе. Легли они, свернувшись на камень у крыльца, носы уткнули в лапки и стали ждать конца. Но сжалилась хозяйка и отворила дверь. «Ну что?» — она спросила, «не ссоритесь теперь?» Прошли они тихонько в свой угол на ночлег, со шкурки отряхнули холодный мокрый снег. И оба перед печкой заснули сладким сном, а вьюга до рассвета шумела за окном. И оба перед печкой заснули сладким сном, а вьюга до рассвета шумела за окном.